что ж, друзья, я только что вернулся из Новой Толожанки. Как мы и ожидали, господин Гладков не посчитал нужным, не нашел в себе мужества обменять свое драгоценное время на жизни. Baru-baru ini Angkatan Bersenjata Ukraina merilis sebuah foto yang menjadi perbincangan hangat warganet di media sosial Telegram, Senin 5 Juni 2023. Bersama dengan itu, militan Ukraina menyerukan menolak tawaran Gubernur Gladkov untuk bertemu di pos pemeriksaan Sebekino dan mengatakan mereka menyerahkan tahanan Rusia untuk dana pertukaran ke Ukraina. Tampak dalam foto yang dibagikan militer Ukraina itu terlihat ada 12 tentara Rusia yang ditahan. 10 diantaranya berdiri dan duduk dalam potret tersebut, sedangkan 2 lainnya yang terluka berbaring di tempat tidur dan tak terlihat dalam gambar. Hingga unggahan ini beredar tidak diketahui pasti seperti apa nasib para prajurit itu selanjutnya. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Эти русские мужчины не по своей воле взяли в руки оружие. Скоро до них дойдет вся подлость и несправедливость развязанной против них войны. Тогда, возможно, в ближайшем будущем они встанут в наши ряды. Ряды тех, кто освободит Россию от путинской диктатуры. В отличие от господина Гладкова, Евгений Викторович Пригожин как раз отнюдь нашел в себе смелость и был готов пойти на наши условия. Вы, господин Гладков, условия нам больше не диктуете. Также хочу отметить, что раз губернатор не контролирует ситуацию в регионе, не знает, сколько пленных ваших пацанов находится в нашем плену, мы будем общаться с теми, кто принимает решения в Москве. Судьбу этих парней мы уже решили. Они будут переданы украинской стороне для процедуры обмена. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.